Добро пожаловать на мой канал, и я сегодня вас приглашаю провести выходные вместе со мной и с моим сыном. В эти выходные мы приехали в гости к моим родителям, небольшой такой городок, деревню. Я думаю, что мы посетим очень красивые места и предлагаю вам... Марк, тебе нравится на море? Почему? Марк, ты что ешь? Помидор. Вкусно на море помидор? Да. Очень, да? Мы приехали на озеро, на лесное озеро. Сейчас спустимся. Марк, иди, давай ручку. Ой, я не вижу. Красота какая, да, здесь? Красота, да. Пошли на мост. Пошли на мост. На мост? Не боишься? Боюсь. Ты знаешь, сколько полетелся. Держись. Давай, я тебя сниму. Вашей ручкой. Ой, там вот. Уточки, смотри, уточки кря-кря. Кря-кря. Кря-кря, уточки, привет, да. Уточки. На этом озере могут быть еще крокодилы. Крокодилы могут быть? Да. Нет, крокодилы не водятся. Там рыбка будет. Давайте сфотографируемся.